Тем, кто смотрит песенный конкурс Евровидения, только ради процедуры голосования. Джастин Тимберлейк снялся в новой части терминатора. I'll be back. Sexy back. Sexy back. Yeah. Know, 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 I... У Оли был настолько неправильный прикус, что когда она кусала колбасу, все подозрения падали на собаку. А следующая миниатюра по-любому понравится всем тем, кто не умеет выбирать арбузы. Очень заботливый маньяк. Алина, сюда, я тебя сейчас завалю, падла, сюда, я сказал, быстро сюда. Тебе же развязаны шнурочки. Ты сейчас будешь бежать, упадешь, не дай бог разобьешь голову, иди завяжу. Иди. Стоять, мама, я тебя завалю! <связываю> Друзья, мало кто знает, но бомж, похожий на певицу Нюшу, может терпеть силу, может пить текилу. <связываю> может ждать чуда, а я и дальше буду не верить в Будду. Следующая миниатюра по-любому понравится всем тем, кто помнит вкус жвачки «Центр Шок». Скажите сразу, так во рту слюна больше стала образовываться. Такое бывает в каждом дворе. Мам! Мам! Мама! Мам! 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 Мама! Мам! Мама! Мама Шо? Папу позови. Друзья, следующий номер придумал мой сокомандник Коньяк. Единорог, который все осознал. Вся жизнь Друзья, я понимаю, номер не смешной, где-то даже может быть конченый. Но тот, кто следит за моими выступлениями, знает, что я на каждой игре обязан либо сесть на сцену, либо лечь. Галочка поставлена, продолжаем. Друзья, а следующая миниатюра по-любому понравится всем тем, у кого приставка называлась не Дэнди, а Сюбар. Близорукий киллер. Костян, ты? Мало кто знает, но у мультика Простоквашина и фильмов для взрослых есть очень много общего. Ничего себе! Вашу маму и там, и тут! по-моему, молодежь стала забывать старые добрые сказки, и поэтому, чтобы снова их популяризировать, сейчас я зачитаю рэп в стиле сказки. Е-е. Это колобок, а? Он не подписывался на пацанские цитатники. Был ровным типком Е. Говорят, с дедом живет, занимается стрипней какой-то. Решила вдруг испечь меня с чего это? В Двенадцать считай ночью, ей показалось вдруг, что дед есть хочет. А ведь он просто намекал ей в прихожей и позже на кухне, чтобы она по сусекам поскребла и сделала что-то такое. Хотя нет, дед намекал на что-то другое. Ага. А сейчас будет то, ради чего ждали эту песню. Колобок, колобок, себе в колобок, колобок забыл побрить усы. Пришло время вывести, наверное, девушку из зала. Друзья, кто хочет поучаствовать в этом аукционе вакханалии смелостей? Ну где же ты, моя подсадная ласточка? О! Вот и она. Друзья, аплодисменты. Я сейчас возьму микрофон, ваше позволение.